Хорал «Франко» в исполнении Народной артистки Республики Абхазия, художественного руководителя органного зала, хранительницы пицунского органа, или как мы ее между собой называем, ангелом-хранителем пицунского органа, Марины Шамба. Необычайная мощь и глубокий звук. Под сводами храма звучит Его Величество орган, король среди музыкальных инструментов. Сегодня уже невозможно представить пицунский храм без органа, а орган без Марины Шамба, которую недаром называют ангелом-хранителем инструмента. Судьба органа и ее собственная судьба тесно переплетены. В них есть и радость, и горе, и, конечно же, музыка. А путь к ней начался с фортепиано. Многие годы мечтала, и когда училась в консерватории Тбилисской, только слушала за дверями, не входила даже в зал. Старалась не слышать, потому что убеждала себя, что моя мечта никогда не сбудется. Ну вот, благо так получилось, что мужа отправляли в аспирантуру московскую, и я уехала вместе с ним. И там у меня была стажировка. Первые 3 месяца в консерватории Московской Полина Исааковича Ройзмана, это считается основоположник органной музыки в России. И мне повезло, что он мне сказал, что я должна продолжать дальше учиться в аспирантуре. Вот так и началось мое обучение органное. Еще в начале творческого пути Марина Шамба задумалась о совместимости органа и абхазских народных песен. Долгое время она мечтала переложить родные напевы на любимый инструмент. Услышав эти звуки органные, они, в общем-то, не веселые звуки, больше трагичные. И я сравнила с нашими музыкальными произведениями Ахраща, Щищнань, вот эту трагедию с этими звуками. И на самом деле получилось очень неплохо. Да. Мне пришлось давать нашим музыкальным моим друзьям, композиторам, которые учились в то время в Москве, давать историю, прослушать эти народные произведения, и потом они переложили на орган. Сегодня ни одно выступление органистки не обходится без абхазских композиций, наряду с произведениями зарубежных и российских авторов. Звучали они и в репертуаре органных вечеров в Пицунде. Именно Марине Шамба принадлежит инициатива возрождения фестиваля. Он был основан еще в советское время органистом Леонидом Ройзманом. Здесь играли артисты высокого ранга, считая за честь выступить в прекрасном зале с уникальной акустикой. И вот благодаря Марине Шамба фестиваль получил вторую жизнь и расцвел новыми красками. Значение колоссальное, и трудно его переоценить, потому что на самом деле в послевоенное время суметь организовать и вдохновить на такой грандиозный проект множество людей, организовать это все, это стоит огромные похвалы и уважения. Потому что вы понимаете, да, какие сложности возникают для того, чтобы провести какой-либо международный проект в Абхазии. Органные вечера в Пицунде стали ярчайшим событием культурной жизни Абхазии. Ежегодно сюда приезжают музыканты из разных городов России и стран бывшего СССР, различных европейских регионов. Увлечь концертной деятельностью местных музыкантов, пригласить своих коллег из России, из других стран мира и оживить этот органный зал, который сегодня, в общем, хорошо известен за пределами Абхазии. В него стремятся приехать, к нему приходит не только каждый, да, отдыхающий или турист, находящийся в Пицунде, но и люди приезжают специально на какие-то концерты, которые проходят в органном зале. Однако прежде чем вот так звучать, орган прошел испытания Отечественной войной народа Абхазии. Инструмент едва не погиб от сырости и крыс. И снова рядом оказался ангел-хранитель. Все послевоенные годы Марина Шамба прилагала максимум усилий, чтобы поддерживать орган в рабочем состоянии. Тем временем разрушенная республика с трудом оправлялась от ран. Не обошла беда стороной и семью Марины Шамба. На войне погиб ее супруг, ученый, физик, кавалер ордена Леона Атгур Иналыпа. Свекор Марины, выдающийся абхазский ученый, историк Шалва Иналыпа, пережил своего сына всего на 2 года. Вынести боль утраты во многом помогла музыка.
Она мне очень помогла тем, что я погружалась полностью в эту музыку и работала, и проваливалась туда, куда-то далеко-далеко. Она мне очень помогла. В послевоенные годы концерты были организованы во многом благодаря Марине Шамбо, которая по возможности старалась проводить их на благотворительной основе. Однако, несмотря на все ее усилия, инструмент нуждался в реставрации. В 2011 году немецкая органостроительная фирма «Александр Шуке», изготовившая инструмент, провела капитальный ремонт. Капитальный ремонт был в 2011 году благодаря нашему правительству. Как раз это было во времена Сергея Васильевича Багапша и Александра Золотых Анклаба. Но я не могу не сказать ни про Арденба, потому что он тоже сохранил нам орган. Первый. Мне вообще повезло в том плане, что со стороны правительства не было отказа никогда. Мы поддержали органы зала Абхазии не только наши правители, но и за пределами ее. Это настройщики, сам завод, сам, где выпускался этот инструмент Шуке. Оттуда приехали, работали, восстанавливали орган. Но до их приезда еще были Мальна Владимировна, Наташа Владимировна из Москвы, Крячков. То есть у меня было много людей, которые поддерживали. За последние 2 года пандемия коронавируса внесла свои коррективы в жизнь Пицунского концертного зала. Марина Шамбо надеется на скорое возвращение к работе. В ожидании концертной деятельности Марина занята семьей. Молодое поколение Иналыпа – это прекрасные дети и внуки. Несмотря на то, что никто из них не выбрал музыкальную профессию, все они интеллектуалы и носители ценностей, присущие уникальной семье ученых – Шалвы Иналыпа и Миры Хотелашвили. У меня много мыслей в голове вертится, и я думаю, что жизнь человеческая так просто только плохим настроением и смертью не должна уходить. Она должна еще обрадовать людей вокруг тебя и заставить жить с радостью, чтобы она приносила много-много хороших успехов, удачи, а самое главное, конечно, здоровья. Друзья и коллеги поздравляют с 70-летием народную артистку Абхазии, художественного руководителя Государственного концертного зала Пицунского храма, первую абхазскую органистку Марину Шамбо. Я хочу в этот день поздравить с юбилеем мою дорогую подругу, нашу великую соотечественницу, потрясающую органистку, изумительного музыканта Марину Шамбо, и пожелать ей невероятного здоровья, самое главное, счастья в наше непростое время, мира над головой и обязательно потрясающего звучания органного. Вот тот орган, который стоит в храме IX века в Пицунде, который она когда-то сохранила во времена наши непростые, в 90-е. Я хочу, чтобы этот орган дал ей столько силы и столько звучания, чтобы это тепло сохраняло любовь тех людей, которые придут и будут слушать эту органную музыку. Дай Бог счастья и здоровья. Марину Шамбо в Абхазии знают как первую абхазскую органистку. Это действительно так. Но я бы назвал еще ее мать пицунского органа. Она всегда относилась к органу как к своему ребенку. Я помню время до войны еще, когда орган хотели убрать из храма. Она отстояла это. Конечно, мы все помогали ей, но главная сила была Марина. Как музыкант о Марине можно говорить без конца. У меня было огромное количество, и, надеюсь, еще будут, концерты с Мариной Шамбо. Одно дело общаться в жизни, а другое дело общаться на сцене через музыку. И так получилось в жизни, что мой старший брат был очень близок, как брат и сестра были со старшей сестрой Марины. И с Мариной у нас сложились такие же отношения, как брат и сестра.
Сегодня свой особый день рождения у Марины Шамба, музыканта, бесконечно преданного своему любимому делу. Ученица Леонида Исаковича Ройзмана, воспитавшего целую плеяду замечательных органистов, Марина стала среди абхазских музыкантов первой органисткой. Свою творческую деятельность Марина начинала в очень непростое время, когда абхазским музыкантам приходилось завоевывать право заниматься профессиональной деятельностью. Это было очень непросто, а потом была война. После тяжелейшей утраты Марина при большой поддержке своих родных и близких вернулась к любимой работе, хотя это организовать было очень сложно. Позже Марине удалось возобновить органный фестиваль, и это стало тоже очень важным событием. В органных фестивалях принимали участие музыканты из России, стран СНГ, Прибалтийских республик, а также Франции, Германии и Австрии. Учитывая, что страна наша не признана в этих государствах, это было своего рода музыкальным признанием. Мы уверены, что скоро очень мы снова услышим органные концерты в исполнении Марины. Замечательная дата, и мы желаем Марине Николаевне здоровья, еще вдохновения, еще множество новых идей для того, чтобы и музыка звучала, и органный зал был жив долгие-долгие годы. Пусть у нее все получается, пусть ей сопутствует удача. Мы всегда ей очень рады, любим ее, ценим ее внимание и авторитет. Марину Николаевну мы уже давно знаем и вместе сотрудничаем в Пицунском храме. Вы знаете, помимо того, что она выдающийся органист, она и огромной души человек. Она нас уважает и ценит как своих коллег, и плюс относится материнской любовью к нам, заботится о нас, переживает. Ну, о ней много можно говорить. И мы все ее очень сильно любим. Желаем ей крепкого здоровья прежде всего, и чтобы она и нас, и всех своих зрителей радовала своим творчеством. Мы все, конечно же, желаем ей в первую очередь здоровья, многое лето и мирного неба над головой. Эсма Голанзе, Абхазское телевидение.